это нельзя, поскольку мы не уполномочены. То есть фактически мы проверили, скажем так, работу бронежилетов в реальных условиях. Боевой патрон. Есть расстояние, скажем так, 25 метров. Вероятность попадания была в Боевой патрон. Боевой. Как, вы, как выбиралась конкретная пластина с конкретного бронежилета? Случайно, случайно. Произвольно. Привезли 4 комплекта.

Постоянно. Моторный, который в зоне у нас работает там авто. Я уже не к тому, я вообще к тебе стандарт.